Михаил Юрьевич Лермонтов, «Надежда». Есть птичка рая у меня, на кипарисе молодом. Она сидит во время дня, но петь никак не станет днем. Лазурь небес, ее спина, головка пурпур, на крылах пыль золотистая видна. Как отблеск утра в облаках, и только что земля уснет. Одета мглой в ночной тиши, она на ветке уж поет. Так сладко, сладко для души, что поневоле тягость мук забудешь в млемле песни той. И сердцу каждый тихий звук, как гость, приятен, дорогой. И часто в бурю я слыхал тот звук, который так люблю, и я всегда надеждой звал певицу мирную мою. Okay.